И всем привет, ребята. Это вторая часть. Отвечаю на ваши вопросы. Не будем медлить. Поехали. Итак, первые три вопроса от Лукас. Первый вопрос. Какие любимые чипсы? Ну, у меня нет любимых чипсов, так как я их вообще не ем. Итак, второй вопрос. Когда ты играла в «Младенец в желтом»? Ну, играла, но эта игра мне так себе понравилась, так как, во-первых, она у меня лагает как-то, да и сюжет неинтересный толком. Так что... Так, третий вопрос. Какой любимый персонаж из Angry Birds? Ну, из Angry Birds мне больше нравится черная птица, Бомб. Так что... Итак, и еще на парочку вопросов отвечу от другой подписчицы. Ну, название я не знаю, ее имя, так что извините, если что. Так, первый вопрос. Есть ли у тебя домашние животные? Да, есть. У меня 2 собаки, 3 кошки и черепаха. Второй вопрос. Нелюбимые уроки. Ой, у меня почти все нелюбимые уроки. Ну, кроме биологии и химии. Ну, может быть, и географии. А так у меня все нелюбимые. Ну, и кроме ИЗО, конечно. И так, третий вопрос. Любимая книга. Ой, у меня целых 3 любимых книги, я даже вам покажу. Вот они. И четвертый вопрос. Почему ты решила создать канал? Извините. Я решила создать канал, чтобы, во-первых, ну, поделиться своими навыками труда с другими людьми, да, и пообщаться с другими. Потому что, знаете, это как бывает. Хотя я не буду объяснять, что мне объяснять-то. Вот. Ну, решила создать канал, чтобы, во-первых, мне было чем заняться, а во-вторых, чтобы развивать свои умения. Ну что ж, была вторая часть. Отвечаю на ваши вопросы. Завтра выйдет третья. Всем пока, удачи.